Выбирая печь-камин, вы должны определиться с ее функционалом. Что нужно в первую очередь? Топить весь дом или топить помещение? Если эта печка декоративная, то вы выбираете ее чисто под мощность помещения, для того, чтобы она давала вам красивую картинку огня с одной стороны, а с другой стороны, чтобы она не перетапливала это помещение. С другой стороны, если вы подбираете печку в первую очередь для отопления, нужно смотреть на те показатели мощности, которые прописаны производителем. Обращайте внимание на размер камеры сгорания, чтобы он соответствовал этим показателям мощности, чтобы туда влезло нужное количество дров, которые вам нужны для того, чтобы протопить ваше помещение. И выбирайте печку так, чтобы протопить весь дом.